РЕН-ТВ все смотрят, наверное, да? Да, конечно. Кто РЕН-ТВ смотрит? Руки Да поднимите. все, ну как это? А кто не смотрит РЕН-ТВ, не любит? Тот говорит, ой, РЕН-ТВ это ерунда, там только рептилоидов показывают. Те же самые. Нет, нет. Я сразу сейчас одну вещь вам покажу, потом с вами поговорим. Я много времени не займу. Видели, наверное, по РЕН-ТВ вот такую вот штуку показывают? Говорят, о, самая секретная карта нацистов. Вот, кстати, оригинал. Вот она откуда пришла. Дайте я Да. покажу. Так получилось, что я с этими документами 6 лет назад работал. Сейчас вот стало можно рассказывать, слава богу, подписки кончатся. Вот, в общем, это наша команда вот это все безобразие в свое время в интернет выкидывала. И мы сейчас об этом поговорим. Что это за безобразие? Может, даже видели в интернете ходит вот такая вот синяя тетрадочка с записью приказов руководителей рейха. Инструкция, как набирать в экспедицию в ту самую полую землю. Вот она как раз тетрадочка. Там некоторые товарищи сзади улыбаются, потому что некоторые товарищи буквально вот уже скоро выходит книга, да, с Николаем Николаевичем совместно. Но об этом сейчас поговорим. Заинтересовались, да? Ну, молодцы. Сейчас найдем. Так. Называется папка «Полая земля». Вот она. Тема на самом деле сложная, потому что вокруг нее очень много сейчас уже и мифов, и слухов, и всяких передергиваний непонятных. И в интернете, и на телевидении все говорят, что вот якобы у нас земля полая, якобы немцы туда попали, что-то там нашли. Давайте с вами попробуем разобраться, так буквально за 10 минут, куда же на самом деле могли плавать немцы. Немножко так в историю окунемся. 1939 год. Нацистская Германия собирает очень крупную полярную экспедицию, несколько кораблей, 2 гидросамолета, порядка 5000 человек на борту. То есть нормальная, хорошая двухгодичная экспедиция, задача которой исследовать материковые и ледниковые шельфы в районе так называемой земли Королевы Мод. Вот тут как раз на фотографии хорошо видно, вот тут один из гидросамолетов, который налетал несколько тысяч часов, сделал несколько десятков тысяч снимков, разбросал порядка 1000 флажочков с нацистской свастикой, то есть не таким образом, а землю пометили, что якобы это их территория. Вот как раз он взлетает, гидросамолет. Причем запускали его интересно, знаете, вот как из рогатки, то есть там такая пружинная катапульта была, потом он уже садился, его обратно поднимали. Вот, собственно, куда плавали немцы в 1939 году. Вот это вот красненьким обозначена та зона, которую они исследовали. Научным языком называют земля Королевы Мод. Я вам потом на карте покажу, где находится. К сожалению, не успела с собой сегодня захватить. Мне коллеги из Германии буквально пару дней назад прислали совершеннейший раритет. Книга 40-го года, там порядка 300 страниц, полностью описание всей вот этой научной экспедиции. С цветными фотографиями, с научными данными, с эхосканированием, с лоциями, с прочими вещами. Книга на немецком, сейчас вот просто сижу перевожу, так как немецкий не знаю, поэтому так это Google Translator потихоньку так копаю. Но очень интересно. Давайте немножко вернемся в историю. Почему все-таки немцы захотели туда поплыть? Что это вдруг произошло, что такая мощная экспедиция, очень дорогая, надо понимать. А корни этой экспедиции уходят в Тибет. Тоже историю, наверное, это слышали. Это знаменитая экспедиция Эрнста Шефера. Примерно 37 год. То есть немцы, немецкое общество ННРБ решило именно в Тибете искать следы своих вот этих арийских корней, о которых тоже сейчас очень много говорят. 1937 год, экспедиция в Тибет, этнография, исследования, сбор мифологической информации. Но там была еще некоторая интересная часть исследований, о которых, скажем так, не то что не говорят, остается на подсомнение. О том, что якобы немцы, помимо прочей информации, сумели договориться с верховными регентами Тибета и получили некую информацию о прошлом, будущем и настоящем. И якобы вот именно эта информация о том, где на самом деле находится знаменитая гора Меру, где находится центр древних цивилизаций, и легла в основу их экспедиций. Ну, кстати, как раз это Эрнст Шефер, кстати, который очень действительно известный исследователь, скалолаз. Именно он стал, кстати, персонажем в фильме «9 лет в Тибете», кто смотрел. Вот как раз он там показан. Что же немцы там на самом деле нашли? Информация, насколько я понимаю, до сих пор еще находится под грифами. Косвенно можно понять вот из этого забавного документа. Ну, вам вот тут видно, если будет интересно потом там ознакомиться. Это докладная некого академика Савельева,
который в 1939 году побывал по приглашению, а тогда еще СССР и Германия имели и научные нормальные отношения, и технологические и прочие, пригласили его на научную конференцию, как раз посвященную результатам вот экспедиции в Тибет в том числе. И вот в этой докладной записке товарищам из НКВД на 4 страничках он объясняет, что немцы, кроме того, что они там занимались этнографией, они действительно были допущены в некие хранилища древних знаний и получили крайне интересную информацию о городе богов, об оружии богов и вообще, как на самом деле развивалась наша история. И привезли оттуда вот такую забавную пентаграмму, я даже не знаю, как назвать, пентаграмма, схема, которую принято называть схемой полой земли. Но на самом деле вот тут вот последние пару месяцев копаясь с этой информацией, начинаешь понимать, что тибетцы-то ребята были тоже не глупые, и на самом деле вообще это не схема полой земли даже, это нечто другое. Мы с вами, наверное, потом это поймем. То есть к полой земле эта схема вообще никакого отношения, как оказалось, не имеет. Это вот уже немцы, были такие тетрадочки оккультного общества Ананербе, которое на самом деле состояло примерно из 30 институтов. И вот они уже, грубо говоря, с тибетского перевели на немецкий, обозначили вот эти все вот непонятные символы и иероглифы. Якобы, да, действительно, это вот мантия, северный южный полюс, некие входы, внутри якобы какое-то солнце. Но это немножко не так. Это уже русский вариант, то есть когда наши доблестные разведчики из НКВД часть информации смогли у товарищей немцев похитить, это уже вот русский перевод, сделанный специалистами из НКВД. В 1945 году вся эта история возникла. А возникла она каким образом? Когда наши доблестные войска брали Берлин, в штабе командования немецким флотом были найдены крайне интересные документы. Вот, кстати, в том числе вот эти вот лоции, вот эти непонятные тетради. Ну, естественно, начали наши специалисты по разведке разбираться, чего же это им за лоции такие в руки попали. Потому что явно лоция написана для командиров подводных лодок, строго секретно, какие-то непонятные карты. И оказалось, после анализа документов, что якобы немцы в Антарктиде пытаются сделать какую-то базу. Причем не просто базу сделать, а докопались они до каких-то древних знаний. А так как у нас в НКВД данным вопросом с 20-х годов занимались не менее плотно, чем в ННРБ, естественно, командованию было принято решение разобраться с этим вопросом и попытаться понять, что же там немцы нашли. Соответственно, вот тут забавный следующий документ. При этом направляю секретную тетрадь с текстами законспектированных приказов Верховного главнокомандующего вооруженными силами Гитлера, с промерами морских глубин, с тетрадями конспектов и о том, как, в общем, нужно снаряжать экспедицию в Тибет. Фу, не в Тибет, а в Антарктиду. Да, вот тут как раз все это расписано. Тетрадочка 40-го года. К тетрадке прилагались 2 фотографии, на которых как раз изображены те ответственные верхи рейха, которые отвечали непосредственно за подготовку всех мероприятий, связанных с Антарктидой. И вот что самое ценное, вот сзади вот есть фамилии. То есть при желании с этими документами можно дальше работать. Потому что когда есть фамилия, соответственно, можно по каждому из этих фигурантов размотать целую историю интересную. И вот далее примечательный документ. Я, наверное, его сегодня впервые показываю. В интернете его никогда не было, так что сегодня у нас с вами премьера. Это приказ о необходимости снаряжения экспедиции, состоящей из 3 подводных лодок, как раз именно вот в то место, где немцы пытались вот эту базу организовать. Это осень 1945 года. Дальше показывать пока не буду, иначе придется со всех вас подписку брать, соответственно. Но, по крайней мере, знаете, что такая экспедиция тоже была. О ней пока мало кто говорит. То, что Бёрд туда плавал, это вообще уже это неинтересно. Бёрд туда плавал спустя 3 года. А наши там были намного раньше. Кстати, на том месте, где немцы пытались построить базу, потом наши сделали, как вы знаете, какую базу, как называется? Новолазаревская, да. Вот теперь опять возвращаемся к экспедиции немцев. Где же они проводили исследования? Так, мышка где? Непосредственно работали не вот с этой областью. Вот это как раз область земли королевы Мод. Вот эти вот красные точечки, это более ранние исследования Антарктиды. Вот, например, вот эта вот красная точка очень примечательная, Фильшнер. Известный полярный исследователь в 12-14 году 20 века высадился на берега Антарктиды, пытался, кстати, в то время построить первую антарктическую базу, но немножко они там со льдами перепутали, и у них база откололась, в общем, уплыла, пришлось им эту базу сворачивать. А теперь давайте с вами разберемся еще в одной интересной вещи. Кто-нибудь из вас видел, как выглядит Антарктида без льда? Видели, да. Исследования эти современные есть. Вот если мы с вами вспомним, то вот здесь вот тут вот,
находится, скажем так, заливчик, ну, непрофессиональным языком. То есть вот здесь, вот, скажем так, достаточно большие глубины, вот именно тут вот. В принципе, недалеко немцам было сюда плыть. А теперь вспомним, вот по интернету сейчас гуляет вот такая забавная фотография. Видели, наверное? Спорят, есть ли пирамида в Антарктиде? Нет, есть пирамида в Антарктиде. Знаете, вот честно говоря, вот как прагматичный журналист не верил, думал фейк. Потом вот реально нашел координаты, действительно стоит пирамида, причем там некая экспедиция то ли шведов, то ли немцев лет 8 назад ее сфотографировала с разных ракурсов. Пирамида стоит, да, действительно, там вот эта пирамидальная структура есть. А находится она примерно вот здесь вот. Вот тут вот. А теперь посмотрим на Антарктиду без льда. То есть, если мы посмотрим, как выглядит этот континент, когда там не было оледенения, пирамида примерно вот здесь вот находится. То есть, фактически здесь получается огромное море, такое внутреннее. То есть, да, вполне вероятно, здесь была какая-то береговая линия с городами. А теперь давайте вспомним, так куда могли на самом деле плавать немцы? Плавали ли они именно в полую землю? А может быть, они плавали совершенно не в полую землю, но действительно, проходя под льдами, вот под этими льдами, вот здесь вот, посмотрите, здесь очень хороший такой пролив, образованный таянием ледников. Может быть, действительно, эта лоция показывает вот именно вот данный проход действительно к древнему городу богов. А теперь давайте вспомним, 12-14 год. У Фильшнера откололась его база. Почему она откололась? Да потому что на тот момент Антарктида уже начинала таять. То есть вот в этой области, и это, кстати, подтверждают современные исследования, началось не просто таяние ледника снизу, а обнажение вот того реального скального рельефа, который существовал десятки и сотни тысяч лет назад. То есть немцы могли найти проход совершенно не в полую землю, они могли найти вот здесь вот именно вытаившие древние города вот тех богов, о которых мы могли рассказывать на самом деле тибетцы. То есть лоция реальная, просто немцы немножко похулиганили. Почему похулиганили? Ну, немножко просто, скажем, дезинформировали для того, чтобы вся эта информация казалась абсурдной. Потому что, ну, когда вам говорят, что, извините, мы поплыли в полую землю, сразу возникает вопрос, ребята, ну, как-то все это похоже на сказку. И вот мне кажется, и вот я впервые сегодня эту версию озвучиваю, что на самом деле немцы-то вот плавали вот именно в эту область, где как раз находится пирамида. То есть наверняка они нашли там какие-то подземные полости, связанные вот с теми древними городами, которые в Антарктиде существовали на тот момент. Ну не на тот момент, а давным-давно. Да, ну вот, да, вот, пожалуйста, вот так Антарктида выглядит. Вот пирамида здесь стоит, то есть спокойно можно сюда проплыть. Если там что-то вытаило, можно это исследовать, не просто исследовать, а сделать там действительно защищенную базу, как говорил Денец. Мы нашли для нашего фюрера, в 43-м году, по-моему, сказал, великолепное укрытие, защищенное там от всех ветров, от всех непогод и вообще неприступную крепость. Ну, вот так как раз самая лоция. То есть, да, действительно, они поднырнули. И, кстати, если вот мы вернемся назад, вот глубина здесь как раз примерно соответствует 500-600 метров, если мы по этой цветовой гистограмме посмотрим, что соответствует, да, примерно вот этой лоции. Поднырнули, поплыли не в полую землю, поплыли вот по тем протокам, которые существовали к материку, и нашли города богов. Ну, вот сейчас в интернете вот такие еще непонятные карты появляются, но это фейки уже. Если вам будут говорить, что это что-то древнее, а на Нербовской, это на самом деле уже ребята развлекаются. Карт на самом деле очень много. Это вот мы специально сфотографировали, что это вот не одна карта, я их штук 30 в руках держал в свое время. Ну и вот еще раз вам показываю завершение. То есть вот так вот реально выглядит Антарктида. Вот тут у нас идет материковый лед. Пирамида находится примерно вот здесь. И вот с разных ракурсов ее фотографии. То есть исследования сейчас только начинаются. Будем искать, смотреть. Ну и скорее всего, все-таки еще раз повторюсь, немцы нашли не подземные какие-то полости внутри Земли, а нашли вполне реальные города богов, которые находились в Антарктиде. Вопросы? То есть Гиперборея, да? Нет, Гиперборея в другом месте. Гиперборея, про Гиперборею, если Александр разрешит, у меня друг будет вам рассказывать на То, что следующий вы день. сейчас сказали, я написал в книге своей «Новое следствие по делу Рудольфа Гесса». Немцы действительно туда, только они поднырнули не под морскую воду. Известно, что из-под льда вытекают реки. Естественно, да, это И известно. они попали в эту реку. Причем, как они ее нашли? Подводная лодка, идущая в надводном положении, потеряла ход. И это называется, явление называется мертвая вода, полярники это знают. Когда впадает большая река, вода сразу пресная, сразу не растворяется, не перемешивается. И вот тут происходит потеря мощности винтов. Из-за того, что плотность воды другая. Но запомните,
что в древности очень многие города располагались по берегам рек. Ну, у нас, Если собственно, немцы так и прошли, получается. они там что там могли найти? Так, ну, вопросов 2, 3. Да, ну давайте. Значит, здесь остров Реген. Есть. Испытывали ракеты. И вдруг Гитлер запретил. Оказалось, что он боялся, ну, по всяких сведениям, что вот эта внутренняя полость Земли среагирует. То есть ваша версия, это ваша версия. Они работали с этим серьезно. Причем они работали, используя экстрасенсов. У них же полно было в Риге и так далее специалисты. Они с Джекобейсом были связаны и так далее. Так что, ребята, они были вооружены. Ну, это можно отдельно рассказать про общество Аврил, про Марию Орсик, это можно отдельную тему. Это тоже прекрасно знаем, мы с этими документами работали. Но канал есть. Но мы сейчас немножко ведь не про экстрасенсов говорим, а о вполне конкретной информации, вполне конкретном месте, которое было найдено. Потому что у меня 15 минут. Да, дорогие друзья, еще вопросы есть? Давайте увеличим. Ну, вопросы, если есть, давайте. Задавайте вопросы, пожалуйста. Если нет, тогда... Ну, пожалуйста, да. А поподробнее сейчас, вот присутствующий Николай, не можете рассказать источник происхождения, то есть прослеживаем, как достались эти вам документы? А вы знаете, я вам отвечу на один простой вопрос. Я очень увлекаюсь фотошопом, и вечерами эти документы рисую на компьютере. Это в шутку я тебе отвечаю. Серьезно тестируется. Ну а серьезно, если я имею возможность показывать, значит можно их посмотреть. Но источник, давайте про источники не будем. У нас у каждого свои источники информации. Хорошо, а у американцев есть входы именно подземные? Этих входов, вы знаете, очень много. У нас на Урале, по крайней мере, 2 подземных города уже построены. Так что Построили это одно, а в том, что уже есть там. это есть, и древние тоннели есть. Я вот буквально, опять мы сейчас немножко в сторону уходим. Сейчас общаюсь с коллегами с Крыма, с горняками. У них там на глубинах 1500 метров очень интересное явление происходит. Вот буквально обещали мне в течение месяца записать шумы. У них там в 12-24 часа происходит какая-то непонятная активность. На глубине 1500 метров в течение 30 секунд раздается звук идущего поезда. То есть как будто там метро. Ни военных объектов, ничего там рядом нету. Причем звук такой, что аж вибрирует. То есть тудум-тудум, тудум-тудум, тудум-тудум. Так что все это существует, но эта тема совершенно другая. Все-таки вы начали с понятия полая земля, потом свели ее к Атлантиде, к Антарктиде, и потом ее забраковали в своей версии. Я не забраковал версию полой земли. Я сказал, что это один из вариантов, куда реально могли приплыть немцы на тот момент. Под лед они приплыли, они полностью приплыли. Они приплыли именно под льдом, вот по как раз этим оттаившим рекам, потому что уже климат начал изменяться, и появились протоки и полости под льдом. Приплыли именно на тот материк, который начал таять, на материк Антарктиду, где могли найти действительно древние какие-то артефакты. Вот у нас о чем речь. Ну, раз возникает все-таки вопрос о полной земле, сразу как физик, что больше такой дури никто не говорит. Так? А скажите, пожалуйста, как будет выдерживать потолок те нагрузки, которые возникнут? Потому что, конечно, слой от потолка до поверхности Земли, но не меньше 20-30 километров. Давайте посчитаем нагрузки на метр квадратной площади потолка. Примерно 3-4 тонны у нас каждый метр, километр 34 тысячи тонн, 30-40 тысяч тонн 10 километров. То есть вопрос о полной земле, то что это спекуляция. Вот именно поэтому меня версия всегда и смущала. Есть более простые объяснения, которые лежат на поверхности. Там на глубинах, на подземной инфраструктуре. Уважаемые Еще друзья, один вопрос. Фотографии, которые вы показывали, там есть фамилии, Да. есть кто были. И звонили. Известна судьба после 45-го года Так, тех тихо. людей, которые были на этой фотографии. Вы знаете, вот сейчас начинаем их искать. Есть определенные сложности. Сейчас вот с коллегами из Германии Потому что я, связываюсь. насколько знаю, никого. Тишина. Никого. И концов пока нету, но вот пытаемся найти, потому что там даже звание указано. То есть
принципе найти можно. Есть наверняка какие-то специалисты, которые занимаются в Германии этой историей. Просто у нас таких материалов крайне сложно найти. Если начинаешь по-простому с Википедии, то есть пытаешься, потому что, ну, когда там как минимум полковник и, грубо говоря, Ну, в нашем знаете, звании в той же генерал-майор, книге уже было- какая-то информация в любом случае должна в интернете И вы быть. знаете, Но- в той же книжечке, что вы показываете, там же сказано, что вы не вернетесь. Естественно, там есть такое. Потому То что есть в в один книжке край уже описана вторая плыли, всё. попытка. Извините, вот сейчас у нас еще лекторы есть, давайте Да. не будем злоупотреблять. Хорошо. Можно в кулуарах? Спасибо.